Друзья, привет всем, кто изучает русский язык с каналом Русториас. С вами снова Андрей с новым рассказом на русском языке. На нашем канале уже есть несколько рассказов про Японию. И сегодня мы продолжим эту серию. Итак, поехали. В Японии ежегодно пропадают без вести тысячи человек, и большинство из них исчезают намеренно. Они просто в какой-то момент испаряются, и больше никто из знакомых их не видит. У такого рода исчезновения есть название – дзёхацу. В переводе слово означает «исчезнуть без следа». В Японии люди стремятся к успеху во всем. Они стараются получить престижное образование, устроиться на высокооплачиваемую работу, быть отличными семьянинами и так далее. Хорошая репутация для них самое главное достижение. При любой неудаче они испытывают сильное чувство стыда за то, что не сделали все возможное для достижения цели. Иногда это чувство становится настолько мучительным, что заставляет японцев идти на крайние меры. Человек решает исчезнуть, чтобы не позорить семью и близких ему людей. Некоторые японцы кончают жизнь самоубийством, а некоторые просто исчезают. Обычно причиной исчезновения становятся долги, увольнение, тюремный срок, неудачный брак и другие серьезные, по меркам японцев, проблемы. Например, невозможность погасить кредит для жителя Японии – настоящий стыд. А человека, неспособного обеспечить семью, обязательно будет порицать общество. Просить же помощи у родственников и друзей слишком унизительно. Но бывает, что и более мелкие проблемы вынуждают японца бежать. Даже проваленный экзамен в университете может стать поводом для исчезновения. Исчезнуть в Японии несложно. В этой стране нет внутренних паспортов или номеров социального страхования. Значит, и отследить беглеца будет непросто. Рассекречивать данные банковской карты исчезнувшего человека никто не будет. Отслеживать по камерам и GPS-сигналу тоже. Конфиденциальность очень важна для японцев, и к ее соблюдению относятся серьезно. В Японии исчезновение человека почти никогда не расследуется полицией, только если нет очевидных доказательств, что было совершено уголовное преступление. Да и сами родственники редко обращаются за помощью к полицейским. Большинство семей исчезнувших даже не пытаются их искать, думая, что человек совершил самоубийство. Те же, кто решается на поиски, обычно самостоятельно расклеивают листовки или обращаются к частным детективам. Но это нетипичное поведение для японцев.
В случае исчезновения человека даже его ближайшие родственники, скорее всего, будут молчать, ибо признаться, что в твоей семье есть дзёхацу, стыдно. Куда легче говорить окружающим, что человек просто переехал в другой город. Исчезают японцы по-разному. Кто-то просто однажды не приходит домой. Другие пользуются услугами специального агентства, помогающего исчезнуть. Такие агентства получили прозвище «Йонигея», что можно перевести как «ночной побег». По мере распространения дзёхацу йонигея стала целой индустрией. С помощью таких фирм можно не только избежать своей судьбы и начать новую жизнь, но и забыть про общение с коллекторами, мафией и другими недоброжелателями. Разброс цен довольно большой. В среднем услуга будет стоить от 450 до 2500 долларов. Но в зависимости от обстоятельств стоимость может быть еще выше. Все зависит от того, куда и с кем хочет отправиться дзёхацу. Для тех, у кого нет больших денег, существуют бесплатные руководства по исчезновению. Проще всего беглецу не уезжать в другую страну, а оставаться в Японии, так как отследить его здесь будет сложнее. Раствориться в Японии проще, чем кажется. Отдельные территориальные администрации не связаны между собой. И если переехать и зарегистрироваться на другом конце страны, узнать об этом человеку со стороны будет просто невозможно. Как правило, японцы выбирают крупные многолюдные города, такие как Токио или Осака. Исчезнуть здесь максимально просто. Говорят, что большинство японских исчезнувших оседают в районе Сантья, что находится в пределах Токио. Это местные трущобы, в которых в основном обитают нелегальные мигранты, преступники и бездомные. Управляет этим районом мафия, якудза. У попавшего в Санья выбор небольшой. Либо беглец устраивается на тяжелую и грязную работу и живет почти как нелегал, либо он примыкает к местной мафии. Есть и те японцы, что остаются в своем городе. Они меняют внешность, получают новые документы и стараются не попадаться старым знакомым на глаза. Как правило, они устраиваются на непрестижную работу, после чего живут новой скромной жизнью. Термин дзёхацу стали применять еще в 1960-х годах по отношению к людям, которые хотели развестись, но стыдились сделать это официально и предпочитали просто исчезнуть. Дзёхацу, как явление, о котором мы говорим сейчас, приобрело наибольшее распространение
после финансовых кризисов в 1989 и в 2008 годах. Здесь причинами были банкротство компаний, закрытие предприятий и потеря работы. Какой-то официальной статистики по дзюхацу не ведется. Даже открытой единой базы данных о пропавших без вести в Японии не существует. Так что все имеющиеся цифры носят оценочный характер. Некоторые журналисты оценивают количество случаев дзюхацу в 100 тысяч человек в год. Одна из крупных фирм Йонигия, работающих в Токио, в 2017 году говорила о 100-150 клиентах ежегодно. Друзья, вот такая необычная история. Буду очень рад вашим отзывам и комментариям. А у меня на сегодня все. Спасибо вам, что посмотрели это видео. Не пропускайте наши следующие выпуски. Огромной вам удачи и пока!